кульминация, изюминка нашего комплекса – это фонтан, контурная карта которого выгравирована на граните. В целом фонтан символизирует то, что мы живем в единой Украине неделимой. Кто дотронется до шара, который омывается водой, тот может загадать желание, но обязательно сбудется. Я вчера это попробовал. И получилось. Я загадал желание, чтобы мы вместе с вами открыли сегодня этот прекрасный комплекс. И как видите, все получилось. Идея фестиваля Сладкий Кременчук нашла наверное наибольшую поддержку в лице компании Лукас. Идеи, креативные идеи, которые были воплощены вчера и зафиксированы в виде рекордов. Они позволили сделать наш фестиваль как большой праздничный торт, вверху которого есть несколько изюминок. Этими изюминками были рекорды от компании «Лукас». Давайте держать эту планку высоко. Давайте показывать, что действительно наш город славен не только машиностроением, не только нефтехимией, не только тяжелой промышленностью, но и кондитерской промышленностью. Я хотел бы поблагодарить, поблагодарить отдельно мэра нашего города Виталия Малецкого за то, что в такое непростое время, я считаю, он сумел подхватить и приумножить те хорошие начинания, которые были.

Очень понравилось, очень понравилось. Фонтан вообще чудо.